Вітаю всіх слухачів Житомирської хвилі. При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика гість в студії. І сьогодні я хотів би представити свого гостя президента Житомирської обласної федерації АйКІДО Руслана Покотила. Руслан, по-перше, вітаю вас в нашій студії. А по-друге, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Здравствуйте, Рад тому, что вы пригласили меня сегодня пообщаться, рассказать о себе, рассказать о таком виде спорта, как айкидо. Возможно, это кого-то заинтересует, возможно, для кого-то это будет какой-то новый выбор в его жизни. Где да вы народились и с чего началось ваше житие? Родился в городе Житомире, вырос в городе Житомире, учился в городе Житомире и работаю тоже в городе Житомире. Если говорить о моей карьере как человека, вернее, или как спортсмена, то закончил 9 классов, поступил в училище, закончил училище 13 е наше Житомирское. Кем вы были за фахом? За фахом специалистом я был монтажник радиоэлектронной аппаратуры. Цикавый парихит. Да, но как раз именно в этот период, 13 лет, начал заниматься спортом, айкидо в частности. До этого было еще несколько секций, но это было несерьезно. Дальше развивался как студент колледжа нашего Житомирского. Получил специальность младший инженер сельскохозяйственной техники по ремонту и обслуживанию сельскохозяйственной техники, если быть точным. Ну, как следующий этап появилась необходимость и в специальном образовании, поэтому закончил еще и университет Украина по специальности физическая реабилитация спортсмен. То есть, что в принципе дало возможность еще более детальнее вникнуть в то, чем занимаешься, в тот вид спорта. Но на протяжении всего этого времени, естественно, я служил в армии и практиковал, изучал айкидо и в 98 году начал работать уже как тренер. Появились у меня первые ученики. История моя как тренера с этого момента, в принципе, и начала развиваться. Руслана, ось все ж таки, чему вы обрали айкидо? Багато дуже різних единоборств, карате, то же самый бокс. Я накажу про кунг-фу. Чому сам айкидо? Э, на тот период, когда я решил заниматься вообще единоборствами, ну, у меня была необходимость в этом поскольку рос не сильно уверенным в себе молодым человеком было много ситуаций, в которых можно сказать, там и обижали, или пытались обижать. Ну, поэтому появилась необходимость научиться защитить себя, постоять за себя. Почему именно айкидо? Айкидо как путь в своей жизни я выбрал уже потом. Со временем, поняв суть единоборства, влюбившись в него, выбрал его абсолютно по простой причине. Это было недалеко от дома, так как и любой, наверное, человек, который пытается где-то записаться в какую-то секцию. Это было удобно по времени, это было недалеко от дома. Дальше, конечно, свою роль сыграл коллектив, сыграл тренер, который сумел привить мне эти качества. Коллектив, который поддержал меня, который принял себе. То есть со временем этот коллектив стал частью моей семьи, ну и дальше уже неотъемлемым путем моей жизнедеятельности и, ну, и работы Як такої целу нула, що не кажіть, Сашкеакідоце для нас рідкісний вид спорту? Адже про нього ми дізналися напевно десь на початку 90-х з появою закордонних фільмів з тим же самим Стівеном Сігалом. Да, да, в Україні в принципі діта як і всі остальные види єдиноборства, оно начала находить своих последователей где-то как раз в период 90-х. А где они взялись? Вы знаете, что ну, как бы люди, изучавшие раньше различные виды единоборства, как и карате, как кидо, другие восточные единоборства, до 90-х лет это было ну, запрещенного фактически. Ну, Подвальные секции. А привозили к нам это те мастера, которые имели какие-то возможности обучения в Европе, в тех же восточных странах. Кто-то по причине того, что он там служил. Многие владели этими техниками, люди, которые служили в спецслужбах, то есть они получали это образование. А в перспективе находили в себе тот потенциал человека, который может передать это кому-то. Уже дальше становились сенсеями. В 90-х появилась возможность налаживания сотрудничества с европейскими, международными организациями. И как бы эти единоборства, якидо в том числе, находили последователей здесь у нас и на территории бывшего СНГ. Скажите, пожалуйста, когда вы в себе почувствовали, что вы так само стали мастером и можете уже делиться своими навыками? Ну, этот процесс у меня состоялся буквально, наверное, после того момента, когда я пришел с армии, то есть мне уже было 20 лет, сформировался как мужчина, сформировался в своем понятии как тренер, то есть я понимал, что уже какие-то начальные базы, чему-то начальным путям эволюции человека в Якидо я уже могу научить, могу дать. Открыли секцию, я нашел своих последователей, и с этого как бы все началось развитие той федерации, которая на сегодняшний день уже существует. Руслан, погодьтеся, що тренер це в першу чергу педагог, це людина, психолог, який повинен не тільки передавати своє вміння, але напевне відчувати, кому він це передає. Як у вас з цим? Звісно, тренер це не тот людина, який вміє. Тренер це той людина, тот, вміє навчити, і на сьогоднішній день в. В принципе, если ну, немножко отойти от вопроса, то эта проблема глобальная у нас, ну, не только в Житомире, ну, как бы в Украине, я думаю, что эта проблема, наверное, может быть и во всем мире. Многие люди, которые входят на определенный этап своего совершенствования в том или ином виде, там, ну, мы говорим о спорте, пытаются заняться этим видом деятельности и впоследствии как бы брать учеников, чему-то учить. Но в большей степени получается, что они больше калечат, нежели учат, если человек не понимает, как дать. И я говорю не о методике преподавания, а в первую очередь о психологическом воспитании спортсмена, научить его достигать тех целей, научить его не из-под палки, а убеждениями преодолевать те трудности, нагрузки, которые он преодолевает в процессе формирования себя как спортсмена и достижения определенных результатов. Тренер в своем понимании это человек, который в первую очередь может воспитать психологически, настроить спортсмена, ну и в процессе, естественно, и подобрать те упражнения, нагрузки и все остальное, что приведет спортсмена к его высоким результатам. Нагадаю всем слухачам, что сегодня гостем нашего эфира є президент Житомирской областной федерации Айкидо Руслан Покотило. Руслан, вы можете нам намалювати портрет своего учня? Кто до вас приходит? К нам приходят дети абсолютно разные, разные по характеру, разные по каким-то своим, ну даже в детском возрасте тоже есть такое, можно уже к ним отнести понятие жизненным убеждением. Одних приводят родители, которые просто хотят, чтобы ребенок занимался спортом, неважно каким потому что это удобно, это рядышком. Другие выбирают этот вид спорта, так как поинтересовавшись немножко, почитав о нем в том же интернете или какую-то литературу, и почитавший именно этот вид спорта подойдет больше всего к этому, этому ребенку. Приходят дети, те, которые не имеют вообще никакой предрасположенности к занятию спорта. Но каждый находит себя, находит что-то свое в данном виде деятельности, в данном виде спорта. Конечно, многое зависит от тренера. Можно из, скажем, ничего сделать вполне уверенного в себе, физически хорошо развить, даже ну, тот материал, который не подавал никаких перспектив. Ребенок, который сидел в интернете, и родителей это устраивало, но придя в зал, он влюблял его в этот вид спорта коллектив принимал. Это, ну, безусловно, все тоже зависит от тренера. И вырастает вполне уверенный в жизни целестремленный человек, который Не боится задать питання и получить на него ответ. Скажи, будь ласка, а какой вековый центр у ваших учнів? Ну, на сегодняшний день самый минимальный возраст, с которым мы начинаем работать, это четыре года или вернее от четырех лет. Но в любом случае, прежде чем ребенка записывает в секцию, тренер с ним проводит диалог, он берет его на пробные заняття, присматривается. какой-то мере родителям рисуют перспективы, что он может сделать и за какой период с этого ребенка. То есть родители уже делают выбор, если их это устраивает, если им это подходит. В первую очередь, основываясь, подходит ли это самому ребенку, основываясь на его мнении, отталкивается и тренер, и родители. Но ну, как бы тренер советует родителям тоже обратить на это внимание, поскольку если ребенок скажет категорически нет, ну, советует во всяком случае родителям не заставлять. Тренер, естественно, не берет такого ребенка. Или же он видит потенциал, что у него как минимум есть хотя бы желание чему-то научиться, то, как есть такое вот понятие, тренера говорят, научить мы можем любого ребенка. Вопрос только одного можем немножко больше, другого немножко меньше. Но ну, так, чтобы совсем ничему такого не бывает. Это были до принятия? Конечно, были. И в первую очередь отказывали тем детям, больше всего, не можно сказать, даже не детям, а родителям, объясню ситуацию. Приводят ребенка, а у него отсутствует абсолютное понятие дисциплины. Такой ребенок требует индивидуальной работы с ним. А его приводят именно в группу. И тренер не может в ущерб всей группе работать только с одним ребенком, когда в группе еще есть 15 человек. Поэтому в таких случаях родителям говорил, что вам нужно или же искать возможность, чтобы с ним работали индивидуально, или отказывали в том плане, что этот тренер Данности, ну если мы говорим конкретно кунтазали, отказывал в работе с ребенком. И как с детей за раз занимаете айкидо? Ну, если мы говорим о Федерации Житомирской, то на сегодняшний день у нас в Житомире или вернее в области работает шесть клубов, каждый из клубов насчитывает от 50 до 150 человек. То есть в среднем где-то около 700 детей всех занимающихся именно. Айкидо по Житомирской области. А где самое по области? Ну, по области у нас есть пока что, это Бердичев, это Коростышев, это Чернихов, ну, это сам Житомир. Чтобы стать тренером, что для этого потребно? Ну, чтобы стать тренером непосредственно в Айкидо, то для этого иметь необходимо уровень подготовки, как минимум, не меньше, чем коричневый пояс. Это уже, как бы, есть возможность, или, скажем так, федерация допускает до самостоятельной работы с детьми, но и, безусловно, это образование. Образование физкультурное, поскольку уметь айкидо и уметь научить айкидо, то есть никто не отменяет такие понятия, как грамотный подход, подбор физических нагрузок для спортсмена, правильное построение тренировки, ну, все то, что дает наша система образования именно там, на кафедре физкультуры и спорта, там, неважно, это наш Житомирский университет или Киевский, то есть, без разницы. Все-таки айкидо – это на это та же самая сброя. У сучасных умовах че не страшно, сажки вкладывать эту сброя у детей. Ну, на самом деле, воспитание или обучение, в частности, айкидо строится таким вот образом, что тренер в первую очередь стремится вложить в ученика понимание того, чем он в перспективе будет владеть и где это можно применять и насколько это можно применять. Айкидо в отличие от многих единоборств. В нем есть такое отличие, что именно в айкидо пропагандируется не насилие, а противодействие насилию. То есть фактически можно побеждать противника тогда, когда он проявляет агрессию и усиливает ее, при этом сам от нее же и страдает. То это, скажем так, захвастанная техника. Да. В мире есть такое понятие, что айкидо это исключительно Искусство миролюбивое и искусство самозащиты. Но в умелых руках, тренированных, конечно, оно может быть и травматичным, и опасным видом оружия, в зависимости от того, что требует ситуация, стоит ли применять это в полном мере или же это можно мягенько человеку дать понять, что он совершает ошибку, проявляя свою агрессию к спортсмену в данном случае или к человеку изучающему айкидо. Но в основу обучения, конечно, в первую очередь лежит воспитание ученика и в нем, ну как бы, само понятие человеческих качеств. То-то сама психология. Да, воспитание психологических моментов, то есть вот того, чтобы не получилось так, что дали оружие в руки дураку. Руслан, давайте поговорим Сашки про Я знаю, что их очень много, вы можете нам про них рассказать. Ну, самое большое наше достижение это то, что на сегодняшний день численность наших последователей в городе Житомире, в Житомирском районе или области, скажем так, наибольшая по, если взять в сравнение, любое единоборство, которое имеет там федерацию, клубы или все остальное в городе Житомире. Я думаю, что мы занимаем первое место по численности последователей. У нас детей больше, чем даже в любой взять в основу любую спортшколу Житомирскую, где есть несколько профилей. То мы в одном профиле собрали вот то количество последователей. Это говорит о основном и самом главном нашем достижении, что мы двигаемся правильным путем людям. Это нравится, детям это нравится, взрослым это нравится. На сегодняшний день у нас в области работает 6 клубов вторым достижением, не менее важным, это воспитание тех тренеров, которые сегодня там работают, поскольку это именно моя заслуга, это мои воспитанники, которые некоторые пришли ко мне в детском возрасте, на сегодняшний день ставшим взрослым человеком, уже работают тренером. Некоторые пришли с других единоборств, которые поменяли профиль и также сумел научить их данному виду спорта. А если говорить о достижениях уже федерации как таковой на... На международные районы, спор на, спор на спортивные площадки. Да. То наша Житомирская Федерация является частью нашей Всеукраинской Федерации, которая есть у нас в Киеве. Наша Всеукраинская Федерация тесно сотрудничает с управлением Семимолоди и спорту. Проходят много соревнований, проводим. Вот как бы одно из достижений у нас прошло в сентябре месяце Лига чемпионов, где принимали участие лучшие спортсмены, которые были призерами первых мест предстоящих чемпионатов и кубков Украины. Проводили они в Киеве, в Украинском доме, центр Киева принимало участие много спортсменов, и Житомир привез достаточно много, большое количество медалей. То есть молодцы спортсмены, молодцы тренера, что хорошо подготовились. Ну, много промежуточных соревнований. Вот на эти выходные у нас прошел Кубок области, где принимало участие тоже около 200 спортсменов. Сейчас готовимся на 5 число в Каменец-Подольске, будет Кубок Украины. Ну, то есть сложен календарный план по году. Готовимся, готовим спортсменов есть, конечно, и какие-то моменты, которые хотелось бы еще и отшлифовать, но мы над этим работаем. Руслан, давайте, Сашки, поймемся до финансового боку сегодняшних занятий. Сколько это коштует? Занятия на сегодняшний день в среднем стоят 300 гривен в месяц. Третий год мы тесно сотрудничаем с нашим управлением семьи молоди и спорту, с нашим управлением осветы, Оценили то, что мы делаем для детей, оценили то, что мы делаем, в принципе, для города. Дали нам возможность проводить занятия. Мы работаем на базе садиков. В садиках цена варьирует, она дешевле, естественно. В более стационарных залах эта цена от 300 гривен, 300-350 в зависимости от того места, где проводятся занятия. Поскольку, ну, как бы, своих помещений мы не имеем, мы работаем на аренде в разных местах. То есть это могут быть и подростковые клубы, это могут быть какие-то фитнес-клубы от этого, в общем-то, цена и варьируется. Руслан, а еще кто-то, например, из наших слухачев захочет провести свою дитину, куда можно обратиться? Обратиться можно, поискать в интернете, забить Айкидо Житомир. Я думаю, что вы найдете там наш сайт. В Житомире официально по Айкидо работает только наша федерация. Если говорить еще... То есть, решта это уже неофициально все? Ну, решта это именно то, о чем мы говорили в начале. Это те люди, которых у меня не было возможности как руководителя федерации принять или сотрудничать с ними дальше по определенным причинам, отсутствие образования или человеческих каких-то моментов, то на сегодняшний день у нас законодательством не предусмотрено то, что человеку можно запретить этим заниматься. А, естественно, и такие люди тоже находятся, их последователей. Но это не серьезно, это буквально несколько тренировок на город. И перспектив, как бы у занимающихся детей, у таких тренеров тоже никаких нет. А в принципе, тех, кто хотят для того, чтобы ребенок имел какие-то перспективы, в первую очередь, как спортсмен, заниматься у людей, которые действительно имеют образование, имеют аккредитации на уровне Всеукраинских Федераций, то они могут привести к нам, пусть ребенок попробует. Ну или же информацию можно по телефону получить 097 691 9471, это непосредственно мой телефон я пообщаюсь с каждым отдельно, расскажу и о месте проведения занятий, и о тренере, который работает, поскольку у нас есть тренера как мужчины, так и женщины, ну, каждому подходит свое, то есть и человек сможет выбрать то место, по микрорайону, где он проживает, или того тренера, который ему больше подходит. Ну что ж, нагадаю всем слухачам, что гостем сегодняшнего эфира был президент Житомирской областной федерации Айкидо Руслан Покотило. Руслан, и на останок нашего сегодняшнего разговора ваши побажания. Желаю мира всей Украине, всем желающим заняться даже не айкидо, а каким-то видом спорта, потому что на сегодняшний день это не только модно, это полезно. Поэтому желаю всем крепкого здоровья, спортивного настроения, ну и с улыбкой по жизни двигаться. Ну что ж, дякую, дякую всем слухачам, на все вам добре.